Привет, друзья! И сегодня я вам покажу два новых крутых механизма. Первый это механический камин. Ну вот просто включаешь, жжется, включаешь, не жжется. Следующий механизм это дверь. Это не простая дверь, а с минами. Так, нам нужно как-то пройти, да? Вот. Осторожно, чтобы не пожариться. Потому что там уже... все! Уже пофиг, где? Не поджарился, и сейчас я вам расскажу, как делаются этих два механизма. Что ж, начнем с простого. Это динамит. Секунду. Блин. Вот, ладно. Пал. Так, для того, чтобы нам построить этот механизм, нам что нам понадобится? Жмала плита, динамит, два блока на выбор, ну, в моем случае золотой блок и железный. И все выглядит. Теперь берем, прокапываем два блока вниз. Так, так. Прокапываем большую часть где-то, вот такой, в принципе. Так, прокапываем. Так, теперь где мы хотим поставить динамит, ну, сразу же с вами динамит, в принципе, тут вот. Ну, пусть будет все. Пусть будет все, прям все. Ну, давайте тут еще поставим. Так, там, где, я думаю, поставим сразу же золотые. Так, вот так. И теперь берем железный блок. Так. Закладаем, в принципе, так. Блин. Так. Ну, все помнят старую добрую мину. И она делается именно из хвалы этой мины. Там, где у нас абсолютно на все ставим ножные плиты, чтобы было посложнее. И вот все, механизм готов. Теперь Итак, продолжим. Для того, чтобы построить часы, нам понадобится вот то, что вы видите у меня в арсенале. Для начала ставим так. Ой, то есть, извините, камин. Построить камин. Так. Вот так вот ставим. Так, сразу же здесь ставим два раздатчика. Вот так вот. 4 блока вниз, извиняюсь. 4 блока вниз. Ставим на последний, ставим липкий поршень. Там, давай. Поставься, плиз. Поставилась. Теперь, еще понадобится адский камень или адские кирпичики. Ну, берем, например, адский камешек и ставим его вот так, чтобы вот эта полоска оставалась тут, не дохла, так сказать. Уберись слизень. Ну, слизень, в принципе, не мешает, это не важно. Так, теперь перейдем к самому механизму. Как же он строится? Так вот, все легко строится. Тут нужно поставить блок. Тут так. Shift зажимаем и ставим на все вот это. Теперь ставим сюда вот красный факел. Блин. Нажимаем Shift и нажимаем красный факел. Так, теперь железными прутьями обыкрываем вот это все. Ай, блин, сколько же я позабывал. Еще зажигалка понадобится и рычаг. Ну все, теперь все взяли. И теперь вы точно вроде бы ничего не понадобится. Я уже говорю вроде, потому что может еще как на то, что это понадобится. Так. Блин, так. Блин, дождь. Сейчас. Так, продолжим. Я сделал нормальную погоду. Так, что за хрень? Секунду. Настройки. Действительно, нормально. Что за хрень? Не знаю. Что-то сейчас с мышкой произошло. Ну ладно. Так, бля.
провести. Так, берем на раздатчик и ставим туда вот огневую. И на этот раздатчик также берем это и ставим огневую. Берем этот раздатчик и ставим туда огневую, вставляем. Так вот. Теперь так, ставим, блин, железные прутья ставьте. Блин, у меня походу мало времени осталось. Ставим прутья. Все, он вроде бы готов. Зажимаем. Да, вот все. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И не забывайте, что на моем канале каждый день выходят новые видео. Ставьте лайки, пожалуйста, подпишитесь на канал, так как у меня всего лишь один подписчик.